«Русская весна» публикует полную сводку о военной ситуации в ДНР за минувшие сутки по итогам сегодняшнего брифинга официального представителя УНМ ДНР Даниила Бессонова. Несмотря на проходившие вчера переговоры контактной группы в Минске, где представители Украины лили потоки лжи о своей приверженности курсу мирного урегулирования конфликта на Донбассе, осложнившаяся обстановка на линии соприкосновения подтвердила истинные агрессивные намерения украинской стороны. За прошедшие сутки украинские оккупационные силы резко увеличили количество и интенсивность обстрелов территории республики. Противник, в очередной раз демонстративно наплевав на достигнутые договоренности о прекращении огня и отводе тяжелого вооружения, выпустил по населенным пунктам республики 130 калибром 120 и 82 мм. Всего за прошедшие сутки украинские вооруженные формирования 35 раз нарушили режим прекращения огня. Обстрелам со стороны оккупантов подверглись районы 11 населенных пунктов республики. Сегодня утром боевики 30-й бригады продолжили обстрел, развернув огневую позицию возле частных домостроений в Новолуганское. Украинские боевики выпустили 4 мины калибром 120 мм. По имеющейся у нас информации, при попытке произвести пятый выстрел произошел взрыв с последующим возгоранием. Предположительные причины произошедшего – двойное заряжание миномета, потери противника составили не менее 3 боевиков убитыми. На Донецком направлении с позиций 28-й и 93-й механизированных бригад и 57-й мотопехотной бригады под командованием военных преступников Марченко, Брыжинского и Мишенчука велся огонь с применением минометов калибром 120 и 82 мм, гранатометов, вооружения БМП, зенитной установки и стрелкового оружия по населенным пунктам: Ясиноватое, Веселое, Спартак, Александровка, Жабичево, Трудовский и району аэропорта Г. Донецка. Всего было выпущено 60 минут калибром 120 и 82 мм. Беспилотник найден, карта памяти изъята. Сейчас наши специалисты изучают содержащуюся на ней информацию. Сегодня утром противник продолжил минометные обстрелы Н.П. Ясиноватое, Спартак, Жабичево, Старомиховцлавка и района аэропорта Г. Донецка. На Мариупольское направление в зону ответственности 79-й десантно-штурмовой бригады прибыли пропагандисты украинских телеканалов, 5 канал, и 1+1. Командующим оккупационными силами Наевым поставлена задача командиру бригады Курачу осуществить огневые провокации и обеспечить всем мощным группам нужную
картинку для подготовки пропагандистских материалов с целью обвинения Народной милиции республики в нарушении Минских соглашений. Также целью подготовленных провокаций стало убеждение делегаций из Франции и Литвы, прибывших с визитом в Мариуполь и близлежащие районы, в оборонительном характере действий украинских вооруженных формирований. Получив соответствующий приказ, боевики Курача из минометов калибром 120 и 82 мм, гранатометов, вооружение БМП, крупнокалиберных пулеметов и стрелкового оружия подвергли обстрелам районы населенных пунктов Ленинское, Саханка и Сосновское. Всего по данным населенным пунктам было выпущено 66 минут калибром 120 и 82 мм. В результате прицельного обстрела в Н. П. Коминтернова по улице Победы, 4 сгорел магазин, по улице Победы, 9 загорелась хозпостройка.